Так, значит, у нас сейчас правое переднее колесо вывешено. Работает первая передача. Садимся за руль. Будем сейчас по инструкции из YouTube проверять гранату. Что мы делаем для этого? Значит, у нас сейчас включена первая передача. Колеса стоят ровно. Все, проверяем еще разочек. Сцепление выжал. Сцепление отпускаю. Колесики у нас крутятся. Точнее, правое колесико крутится. Что мы делаем дальше? По инструкции. При ровном руле создаем нагрузочку. То бишь нажимаем плавненько на тормоз и слушаем, что происходит. Машина практически глохнет, никаких стуков нету. Отпускаем тормоз. Также аккуратненько выворачиваем руль. Ну, в данном случае сейчас вправо. До упора. И производим все то же самое. Плавненько нажимаем на тормоз. Слышим стук. Какой-то металлический. Блин, хрен его знает. Как будто бы даже суппорта, не суппорта. Ну, допустим, это граната. Хотя там не такой звук был. Еще раз повторим. Вот сейчас я по привычке на выжатом сцеплении завел. Отпускаю сцепление, колесо крутится, руль вывернут вправо. Эх, блин, вентилятор сработал. Сейчас на паузу поставлю. Итак, повторим на всякий случай. Руль вправо, колесо крутится, тормоз. Слышим металлический стук. Тормоз отбросили. Аккуратненько руль теперь влево. Влево. Также до упора. Отпускаем сцепление аккуратненько. Колесо у нас теперь крутится. И все делаем точно так же. То бишь нажимаем тормоз плавненько. Ну и слышим тот же самый характерный звук, стук. Ну и на всякий случай руль прямо, по оборотам посчитал. И также тормоз плавненько. Машина практически заглохла, но стука нету. Вывод. Правая наружная граната. Мне так кажется.